всегда становится явным. Это секретные материалы. Мы начинаем. Смотрите сегодня в программе. Автомобили для избранных. Как украинские чиновники умудряются пригонять с Европы иномарки, не платя ни копейки за растаможку. Соцзаказ, не отвечает за обеспечение гуманитарного автомобиля. Да. Перегирайте, да, Избирательная Фемида. Почему виновники ДТП в погонах не несут ответственности за содеянное? И сколько стоит отмазать пьяного убийцу? Как мы ее сможем побороть? Всю эту коррупцию, все эти механизмы, связанные с национальной полицией. Ничего личного, просто бизнес. Как сириец Аднан Киван разрушает санатории в Одессе и кто с власть имущих его прикрывает? Если будет желание властей потакать, то... Все выглядит вполне законно. Президент в начале недели все же подписал закон про снижение акциза на ввоз бэушных автомобилей из-за границы. Но и без этого у чиновников давно была налажена схема, как возить из Европы автомобили премиум-класса, вообще входя все налоги. Схема простая. Есть такой закон, по которому иностранный меценат может подарить украинскому инвалиду автомобиль. В такие случаи подарок растамаживается практически бесплатно, мол, страна идет навстречу людям с ограниченными возможностями. Но в реальности, прикрываясь этим законом, автомобили в дар получают не те, кто должен их получать. Мы разыскали счастливчиков и обладателей таких дорогих подарков. И ими оказались не инвалиды, а судьи, чиновники и политики. Не компрометуйте меня, потому что я, я не сегодня не занимаюсь вопросами, расследованием также наши журналисты отправились в Европу, чтобы найти там тех псевдомеценатов, которые активно помогают украинским псевдоинвалидам растамаживать авто за 0 гривен и 0 копеек. Подробности смотрим. Дешевое авто из-за границы ⁇ это реальность. Несмотря на бешеные налоги за растаможку, давным-давно существует способ, как эти налоги обойти. Для этого нужно авто за границей, договоренность с иностранцем и инвалид в Украине. Мающий будет э, дарчи лист донора. То есть э, ну, не может просто люди за кордон и просто провести автомобиль. Логично. Человек с ограниченными возможностями нуждается в авто, но денег нет. Любой иностранец или зарубежный благотворительный фонд может подарить украинскому инвалиду машину. И налогами такой подарок не облагается. Основные документ – это За кордону людини, який дарується цей автомобіль, собственно в витами кроється афера всіукраїнського масштабу, яка працює уже много років. Но це все фікція. Э, іноземці не дарують такий автомобіль. Цей автомобіль на звичних ринкових умовах купляється за кордоном. А потенціальних машинниках знають і таможенники. На правде, я думаю, что в основной в основной материи засоби Мы разыскали тех счастливцев, которым якобы подарили автомобили иностранцы. Оказалось, что это очень влиятельные люди. Такие себе вип-инвалиды. Счастливые обладатели автомобилей. Судьи, госчиновники, военное руководство, заведующие больниц, родственники депутатов и политики. Ты дома Людина. Вау, Этот человек руководит лесной и охотничьей отраслью хмельничины 18 лет. Катается на недешевом фольксвагене, подаренном и искренне признает иностранца в глаза не видел. мы, с ним не, но мы понятно, что мы с ним через сайт, он вышел на меня, ахережно, я там помню. А вот судья из Ивано-Франковщины Петр Черепи тоже ездит на дареном коне. Не компрометуйте меня, потому что я. я... Сьогодні займаюся питаннями розгляду справ і прошу. Ну яка вам від цього користь буде? Яка? Мішель? Яник? інший, я вам багато назву, але у вас є документи. Не компрометуйте? Не компрометуйте. Аказується, для цього судді іметь подарений і не заплатити в казну налоги, не компромат. Это красавец Volkswagen заведующего стационарным отделением «Режет глаза» на фоне медицинских автомобилей. Что, я не могу да, Просто на свои и все. К слову, иномарки массово получают в дар люди, которые работают в отраслях, задействованных в процессе. К примеру, руководители в больницах. А что вы именно у меня? Это я не у нас такие много лекарей таких есть. А что именно у меня сейчас? Должностные лица пенсионного фонда. Вы знаете этого донора, кто вам автомобиль подробно? Может, это призвище на зне? А как вы его знаете? Тут фактично вы знаете, я знаю людей, которые э, Знають тих людей, які, які, які можуть подарити, чи шукають тих людей, точніше, які можуть подарити чи передати автомобіль. І в придачу руководство органів соцзащити. Як звичайно, громадянину, який має право на це. Ви начальник так, так, є так. соцзахисту, а соцзахист власне відповідає за забезпечення гуманітарного автомобіля. Так. Таке. Перевіграйте, Дасі. І бы нічого но сотні мільйонів налогів не идут в бюджет. Певним чиновникам високопоставленим, які мають вплив тут в Україні. Вона дозволяє взагалі нічого не платити державі. По нашим пачотом в Україні таких автомобілів может бути до 4,5 з ми отправились в страны ЕС і разыскали тих щедрих иностранцев, которые так легко дарять недешевые автомобілі українським vip инвалидам А в нас є э, договори дарування, що ви їм ті автомобілі подарували, то правда? Тут треба я не памятаю, що тут я не Но я розумію, ви даруєте автомобілі українцям? Ні. Не даруєте? А що за заперечить. Действительно, подписать документы – это одно, а вот подарить «Мерседес» или Render Ровер совсем другое дело. Вы знаете, сколько я машин когда-то раньше нужно было просили, Что то за шофер, а то приехать, а то привезти. А, то... а просили вас подписать договор дарования? А то как просили? Это я еще у нотарию свою официально, то делал. А вот и чемпион мошеннической схемы. В Украине привозил авто а, как бы, так. Привозил. я то не как бы даровал, как-то бы так было. А, то, то не ваши самоходы были? Нет. Та я думав, що пана самоходи били. Нє, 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 я не мав жодного самоходу, я тільки написав, що я ніби дорогав, а то не був мій самоход. Он подарил українським інвалідам десятки автомобілів. Не, я думав, що пан має не, тільки не, самоходу Mitsubishi, Citroёn. Нє, нє, я не мав жодного. А пан э, в, в нотаріуса посвідчив, же подарував так, для чого? Так, так, тільки так, так, щоб тут на границе не платити якісь там сло, чи що то є. Вообще быть чиновником в Украине хорошо и выгодно. Можно и инвалидность купить за недорого, и не платить баснословные деньги за растаможку иномарки. И эта схема годами работает, в то время как десятки тысяч инвалидов не могут дождаться от государства даже инвалидной коляски. Украинским страховым компаниям уже пора страховать своих клиентов от ВИП-ДТП. Потому как ни для кого не секрет, что чиновнику, депутату или работнику правоохранительных органов за руль садиться выпившим в принципе можно. Если что, его все равно отмажут, а пострадавший все равно окажется виновным. У меня нет сына, и нет сегодня справедливости. Как отец погибшего в ДТП парня не может добиться объективного расследования, так как один из участников – работник нацполиции? И почему пьяный милиционер, по вине которого погибло три человека за целый год, так и не получил свой приговор? Как же работает избирательное правосудие? Об этом в нашем следующем сюжете вине выпивших водителей в Украине с начала года произошло почти 4 тысячи аварий и погибло более сотни людей. Нулевое внимание власти к проблеме и низкие штрафы приводят к постоянным трагедиям. Но так уж повелось, что случае ДТП с участием богатых и влиятельных явные доказательства вины часто не гарантируют несение ответственности. Это Кирилл Луханин, ему 19 лет, и он студент второго курса юридического факультета университета имени Шевченко. 10 апреля в 2.30 ночи Кирилл ехал в такси. На перекрестке бульвара Леси Украинки и улицы Щерса такси подождало, пока проедет две машины и медленно выезжало со второстепенной дороги на главную. В этот момент в него врезался автомобиль за рулем которого был Чижия Рамин, заместитель начальника департамента управления имуществом нацполиции. Проблемы начались с приездом полиции нарядов, оперативно-следственной группы, которая прибыла на место ДТП. Полицейские почему-то очень долго не могли идентифицировать личность Кирилла. У ребенка находился паспорт, потому что накануне он оформлял документы на военную кафедру. Только в больнице врачи взяли телефон парня и позвонили родителям. Это благодаря э, врачам они смогли нас найти. 8 часов утра. Еще один странный момент. Чижию Рамина отправили в наркологическую клинику для забора анализов спустя аж 3,5 часа после ДТП. Отбора крови осуществлялся на алкоголь, на наркотики он не осуществлялся. Позже стало известно, что до аварии полицейский из компании отдыхал в одном из киевских ресторанов. В кафе, в которой отдыхала эта компания, нам предоставили видеозаписи именно события тех, того дня, технологическую карту и счета, которые они оплачивали. То есть нам было важно понимать, употреблялся ли алкоголь. Количество алкогольных коктейлей в чеке было равным количеству пассажиров в автомобиле. Только странно, что в чеке, который предоставили следствию, не была указана фамилия официанта, который бы мог быть свидетелем в деле. Посетив это заведение в качестве гостя, в чеке мы обнаружили имя официанта. Во всех чеках указан официантом тоже должен был быть. Есть, опять же, подозрение, что эта информация э, ну, скрывается умышленно. Ну и главное, на видео с камер наблюдения на глаз видно, что полицейский явно превысил скорость. Чтобы это доказать, мы проводим эксперимент. Снимаем в этом же месте движение машины с максимально допустимой скоростью по городу 60 км в час. Теперь сравниваем с видео ДТП и убеждаемся, что автомобиль Рабина Чижи явно превысил скорость. Главное управление Владимирская 15 следователю был заявлен ряд ходатайств в проведении следственного эксперимента, о выдаче на руки мне как адвокату, я имею профессиональные полномочия их получить для проведения альтернативных экспертиз, это дорожную карту, карту ДТП. Все ходатайства были отправлены 19 еще мая 2016 года, на сегодняшний день я не получила на руки ничего. Кроме того, это дело сейчас стоит на месте. Доказывать вину полицейского никто не спешит. Следователь по этому делу Александр Остапенко ушел в отпуск. И потерпевшая сторона уже более 20 дней не может узнать никакой информации о ходе следствия. Мы тоже отправили запрос в национальную полицию города Киева, чтобы хоть что-то узнать о ходе следствия. В ответ мы получили только банальную отписку. Узверск устым, что у вашего запити за значено про необходимый записывиду интервью сличем запит направлено до указанного органу для вырешения петань про надання интервью. Затягивается вопрос по поводу экспертиз. Затягиваются вопросы э, последствию следователь ведет себе не как следователь, а как адвокат чужие. Также избегает контактов с прессой и сам полицейский чужие Рамин. Сейчас работает чужая Рамин Раминович, он да? есть на работе, все. Но выйти к нам он не захотел. По поводу аварии, которая случилась 10 апреля. Оставьте мне свой номер телефона, мы с вами встретимся в нерабочее время, когда я вас наберу. С того времени от него ни слуха, ни духа. Это десятилетний Дима Веселовский, отличник в школе и коллекционер миниатюрных стеклянных фигурок. 1 августа 2015 года пьяный участковый города Славенска Павел Панасюк ехал на службу. Выехав на встречную полосу на своем внедорожнике, он на всей скорости влетел в легковую машину «Шкода», которая стояла на обочине. В машине находились Дима, его бабушка и дедушка. Было, когда случилось, я поняла, что был такой, ну, что все повыскакивали сразу на улицу. Сразу после ДТП в секретных материалах выходил сюжет о том, как отец горе-водителя, бывший начальник горловской милиции Панасюк-старший, распродавал свой автопарк. Видимо, для того, чтобы отмазать сына. Они говорили, что если мы не договоримся с вами, то мы будем это решать своими путями. Благодаря огласке бате так и не удалось откупить непутевого сынка. Видя, что приговор неизбежен, защита Панасюка всячески затягивает дело. А суд уже почти год ведется на эти манипуляции. Дело переносилось больше 20 раз. Очень много раз было тогда, когда мы приезжали, просто переносилось заседание, мы уезжали. Панасюк-младший сидит в СИЗО, где по закону Савченко один день приравнивается к двум. По материалам дела его вина стопроцентно подтверждается. Мы очень надеемся, что кратчайшие сроки правда восторжествует и оба дела будут справедливо рассмотрены. Секретные материалы продолжают следить за этими делами, ведь закон один для всех, и виновные должны получить по заслугам, несмотря на то, сколько звезд на их погонах. Потому что именно безнаказанность порождается дозволенность. Обещать построить для города суперсовременную больницу будущего в обмен на лакомый кусок земли у самого берега моря, а потом взять и забыть об этом обещании. Именно так и поступают бизнесмены, которые договорились с областной и местной властями. Городские власти махнули руками, сказали, ладно, здесь не получится, строй уже свои высотки. И он там, помимо коттеджного городка, наваял несколько высоток. По такой вот мутной схемке в Одессе сирийский бизнесмен Аднан Киваны получил уже два санатория, которые разрушил, и теперь строит там свои высотки и коттеджи. Больницы, естественно, там и не пахнет. Кто же прикрывает эти схемы? Почему мэр Одессы Геннадий Труханов самоустранился от этой проблемы? Смотрите об этом в нашем следующем сюжете. В Одессе снова неспокойно. Митинги против застройки исторического центра города и действующего мэра Геннадия Труханова. Поговаривают, что этот митинг организовал известный в Одессе бизнесмен сирийского происхождения Аднан Киван. Показывая этот пример вслух для того, чтобы другие люди, другие предприниматели сегодня, и завтра, и спустя... Десять лет и двадцать и тридцать и сто лет создавали фонды. Ирония в том, что господин Киван как раз один из тех, кто застраивает, застраивает и застраивает Одессу. Это я хочу творить добро, я хочу участвовать в добре. И он натворил добра в Одессе в своем понимании, естественно, не за бесплатно, а за деньги, большие деньги. В 2008 году его компания Glory Plus получила шикарный участок у берега моря в Одессе. Ранее там был санаторий Россия, который фирма Кивана должна была реконструировать. Участок бизнесмен получил в обмен на обязательство построить корпус больницы скорой помощи и передать ее городу. Однако обещанной больницы у города до сих пор нет. Тогда э, нынешний э, вот, застройщик, э, это Киван, он получил там право построить не, некое количество коттеджей за то, что он построит больницу скорой помощи, которая до сих пор не построена. Конечно, никакого санатория Глори Плюс на руинах России не выстроила. Теперь там вот такое. Красота? Вы красота. Да. А с высоты птичьего полета еще красивей. Место санатория прибыльный бизнес. Да запросто. Главное немного схитрить. Нынешний мэр Одессы, который тогда был депутатом горсовета, сегодня делает вид, что не знал о дальнейшей судьбе России. Все бывшие санатории застра... застраиваются немножко с такой хитростью. Люди строят, вроде бы как в рекреационной зоне сегодня уже строят на территории санаториев и говорят, что да, там будут здания, сооружения оздоровительного характера. Кто-кто, а Киван хитрить умеет. По такой же мутной схеме под застройку он получил также и санаторий «Фонтан». И мэр Труханов закрыл и на это глаза. Тогда городские власти махнули руками и сказали, ладно, здесь не получится, строй уже свои высотки. И он там, помимо коттеджного городка, наваял несколько высоток. Вот а, ну, сказали, ну под медицинское а под медицинское заведение он выпросил себе уже следующий санаторий, который фактически на сегодняшний день тоже разорен, и там тоже не будет медицинского центра. А потом мэрия взяла и вовсе узаконила схему застройки санатория Фонтан. Это не было законно, потому что земли э, курортно-медицинского назначения фактически превратились в зону э, высотной жилой застройки. Это не было законно, но было сказано, что это будет учтено в следующем генплане, который вот мы приняли в 2015 году. Ну в нем оно уже учтено, да. Сейчас трудно спорить. Вот все, что осталось от этого санатория в центре Одессы. Котлован уже вырыли, и в скором времени тут тоже появятся кивановские высотки или, как он их называет, жемчужины. При этом в Одессе ходят слухи о том, что Однанкиван, уже отстроенный корпус больницы, передумал отдавать городу. Она застроена э, живыми домами, которые продаются. И при этом больница не отремонтирована? Больница еще не закончена. Э, э, последнее время стали появля... стала появляться информация о том, что она вот-вот на подходе, но оборудовать он ее все равно не будет, то есть вот выгонит... Ну вот такая информация, по крайней мере, есть в СМИ. Труханов же вместо попыток как-то приструнить застройщика фактически бездействует и ждет, когда же Киван пойдет на диалог. У нас есть такие опасения о том, что судя по поведению застройщика и резкий разворот на 180 градусов, мы готовы к диалогу. Они не хотят разговаривать. Они придумали себе какую-то перспективу развития данной, данного... Эм медицинского учреждения, о которой мы не знаем. А что же больница скорой медицинской помощи? Вот она. Ее по-прежнему окружает высокий строительный забор. Не, ну, красиво. Ну, не недоделано. Кто же покровительствует сирийскому бизнесмену? Откуда у него такое могущество? Все просто. Карманный фонд Кивана на благо Одессы обеспечивает быт и пиар губернатору Одесской области Михаэлю Саакашвили. Волонтерский фонд, который вложил деньги, чтобы поменять полностью крышу, поменять все палаты, все заново сделать, естественно, все окна там и так далее. Впрочем, и сам Аднан Ахметович любит жить шикарно и на широкую ногу. Вот несколько его домов в районе 16-й станции Фонтана. Бизнесмен заполучил себе целый квартал. Охрана, камеры на каждом шагу, шлагбаумы, арабская вязь на стене. Шикарный дом, где он живет. Ну и, конечно, вид на море. Все красиво. Аднан Киван везде преподносит себя как мецената и благотворителя, и при этом ради достижения своих бизнес интересов способен на многое. Хитрить при строительстве якобы санаториев, получать земельные участки по мутным схемам, когда надо договариваться с мэром. И даже создает благотворительный фонд, который фактически взял на содержание губернатора Саакашвили. Вопрос только в том, что его бизнес с человеческим лицом оставит после себя. Разрушенные санатории, уничтоженные зеленые зоны и где в очередной раз он влепит свою жемчужину? Может прямо у Потемкинской лестницы? материалов стало больше, и теперь мы будем встречаться в четверг и пятницу. Поэтому смотрите нас уже завтра в этом же месте, в этот же час. Смотрите завтра только в секретных материалах. Стриптиз с продолжением. Что скрывается за вывесками джентльмен-клубов и на чем там зарабатывают на самом деле? А кто у нас? Иллюзия исцеления или порча за червонец. На что идут гадалки, чтобы поглубже залезть в ваш кошелек. Будешь что делать, чтобы не то чтобы ты не, боялась. Заводы, деньги и два друга в правительстве. Как украинский бизнес доит государственные предприятия и кому из власти это выгодно? Это самый пан Пашинский. Так само и он через эту структуру а, и реализовал так называемые нафтопродукты. Ну, за замноженными ценами. Власти криминал, кто дергает за ниточки николаевских депутатов марионеток или как облсовет Совет хорошему человеку 60 гектар подарил? Просто так Оболт Совет прийти и получить разрешение на горный отвод? Ну невозможно.